Попросити в нього обґрунтуватися, що я хочу, мені тобто, було, ну реально потрібно було зустріти правильний менеджерів. І я дуже не знав, що робити, але я знав, що нас чекають, я знав, що в мене є великий язик, я не вмію якось цього але я знав, що якщо поговорити... Ну, є великий снег. Так. Да. Але я впевнений, що... Друзі, всіх, хто був нахуй, я думаю, ну всяка в півоке точно брали участь вторій і всі дуже раді, ну, ті, хто їхали з нами в дачі будинки, ми їхали в, в Юрпетровську область, там Діпаркос, Чернігівську область, в Київську область у нас виключений договір. І ми це 26 інтернат, ті, хто прихворів. я скажу вам, что, например, для меня нет антропоцентра, для меня нет антропоцентра, то есть э, охранник. Почему мы сегодня собрались вместе, э, чтобы эти охраны убирать, объединить, понимаете, что это? Вы друзья, хорошие, красивые. Хорошие, вы и вместе вы все наши проблемы. Это есть, это возможность именно так. И еще дальше, краще и умовы, расскажем о моей жизни, нашего музыкального фильма "Бум Ярлак". и, ну, раньше, у нас там "Ярлак", сейчас разве что разве что Потому что мы хотим, чтобы И начинали играть лучше, чтобы и лучше. Я помню, потому что мы рады, что молодежь не равнодушна к каким-то социальным проблемам, которые у нас есть в обществе. И каждый из вас, кто-то, например, при студенческом совете, да, занимается социальными вопросами, кто-то просто как благотворительная бы организация. Но суть в том, что мы все хотим помогать, мы все хотим э, что-то делать, и сегодня мы здесь для того, чтобы поделиться опытом, для того, чтобы пообщаться, для того, чтобы каждый из вас мог рассказать о своих проектах, э, и я уверена, что это начало очень какого-то такого э, большого скажем так большой какой-то инициативы нашей потому что мы могли бы на самом-то деле объединиться и сделать намного больше все вместе спасибо вам большое ну да потому что поездные значки конечно хорошо но когда этом вместе с греческой силой вот э, предложила формат, что нужно какой-то орган создать, который будет наблюдать, смотреть, что делать в детских домах. Но мы все прекрасно понимаем, что просто так это не делается, для этого нужна специальная работа и причем сплоченная работа. хорошо. И какие-то, идеи, видение того, что делать дальше. Это немножко, а просто мне хотелось э, для детей сделать какой-то праздник, и поэтому я принимал участие в поездках в городню, конкретно в интернат с э, детьми. Э, э, тут какие-то проекты были, у меня, честно говоря, все расслышалось, я уже не помню, но я принимал участие, точно, я э, Я была в шоке -то в том, что в нашем университете Розвина соціальна організація. Дуже багато людей хочуть і можуть допомагати на цій організації. Коли перший раз побачила, коли ми здавали крок, нашого університету на давали крок, і абсолютно кожна людина хотіла, навіть коли не могла, але ми це робили. Я вважаю, що ми маємо цим цим займатися, оскільки ми молоді, ми успішні, ми можемо це робити і ми маємо. Ці. Я ті Ірина Сумроєва, я голова спеціального центру університету до ресурсів. і У нас насправді такий напрямок діяльності існує вже доволі таки давно, вже 5-6 рік, якщо не вставляємося. І насправді за цей час закручивалося дуже багато знань організації різних соціальних проєктів. Починалося все як багатьох таких виїхати, буквально життя з організації, того що буквально своїми силами що можемо, а далі це що розроблося щось набагато eh, масштабніше з різними напрямками діяльності, про які я більше детально розкажу в презентації. От, з задоволенням поділюся своїм досвідом. От, послухаю ваші коментарі, от, і сподіваюся, що знайдемо якісь точки перетину разу. Дякую. Спасибо. Дякую. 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 Альбус, да, он есть по Украине, а мы именно в каждом университете. И она тут есть, есть в 30, университетах Украины и почти во всех странах Европы, Азии и Америки. Вот. И, как я сказала, мы занимаемся социальным предпринимательством, и мы больше нацелены на то, чтобы все-таки помочь и улучшить уровень жизни людей с помощью того, чтобы научить их, как зарабатывать деньги. Сама. Вот. Так что я, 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 я сегодня расскажу наш проект, и очень хочу, чтобы мы с вами сотрудничали. Это Киевский университет имени Бориса Кимченко. Я, к сожалению, не являюсь автором каких-то своих собственных проектов, но принимаю участие в акциях, которые проходят в нашем университете. Я хочу сказать, что сегодня мне приятно провести этот вечер в компании людей, которые объединены, объединены одной целью и благой целью. Спасибо. Здравствуйте, Феврония Миргородская. Я выпускница Института международных отношений. Я работала вице-президентом Международного благотворительного фонда против наркомании и детской преступности. После чего я стала президентом и учредителем своего благотворительного балла имени Февронии Миргородской. Я автор очень многочисленных социальных проектов, в том числе и первой в Украине социальной рекламы под названием «Я хочу быть спортивным». Первая в Украине рекламы такого масштаба, Потому что в нем участвуют 23 публичных человека, это звезды шоу-бизнеса, актеры, известные исполнители, известные рестораторы, известные спортсмены, естественно, и маленькие дети из малообеспеченных семей. В частности, я занимаюсь благотворительностью для детей из малообеспеченных семей. Потому что очень часто бывает такое, что в семье воспитывается по 3, по четыре, по пять ребенка при этом, или мать-одиночка, или оба родители, но они работают на двух на трех работах, и практически дети нуждаются во всем, в чем они только могут нуждаться. Я здесь для того, чтобы познакомиться с вами, чтобы поделиться своим опытом, своих проектов, рассказать о том, как я их создавала, и что у меня было, что у меня не было, что в итоге получилось. Кружки, книжки. Мы занимаемся, в принципе, тем же, но единственное, что у нас узкий профиль, мы поддерживаем детский дом для детей инвалидов в городе Тюльмс. Также мы сотрудничаем с такими организациями, как социальное партнерство, может кто слышал, кто не слышал, расскажу позже, и фондом интернете. То есть уже организовывали благотворительную елку для детей из дома. Вот, ну хочешь, будем делать презентацию по своим балетрическим актам, расскажем. Презентация первого курса а, университета финансов международной торговли. А, я представитель а, благотворительного отдела. И это все на абсолютно начальном таком уровне и чисто с инициативы студентов. То есть особого проекта нет. Ну, то есть собираются со своими силами деньги, вещи, и игрушки и просто в основном месте проводим время. Поэтому пришла сюда, чтобы послушать опыт других и что-то для, для себя и для развития нашего университета этого дела. Это фактически то, с чем ребенок потом будет жить. Поэтому э, нужно обратить внимание вот таким образом, это а надо придумать. Внимание на то, кто работает э, в этих детских домах. Если там работают люди без э, там, подготовки, значит, надо строить им подготовку. Не организовывать уже там потом На самом деле, я выпускник интерната, я вам не сказал, почему я начинаю заниматься именно школой интерната независимо от территориально, как бы далеко, значит туда тем более надо. Я никогда не было предложение на всегда ехать там, на за границу в Африку путешествовать, потому что наши люди, наша молодежь рвется почему-то за границу. Всегда, и я спрашиваю постоянно, у тебя сосед есть? Есть. Согласно со мной, что когда мы паникуем, когда у нас какие-то проблемы, когда мы не можем их решить, у нас получается вопрос, что мы, как, как личность, реально. Ну, мы в проблеме. И я часто думаю, что какая же у меня проблема, если у меня сосед, а мои, а, мои многие друзья сейчас действительно, а, к сожалению, ведут способ жизни, потому что они не знают правды прав, прав, прав в жизни, а потому что вот они немножечко не, у них нет наставников. И я чему я буду склонять сегодняшнюю нашу тему, что наше объединение, ребят, игрушки, концерты... И алиопатия другие вещи, которые мы классно выполняем, классно можем сделать и собрать. И мы можем, мы можем это как бы с помощью. Но на самом деле, согласитесь, как и детям в онкоцентру, как и детям Сиротам, как и детям, которые сейчас э, безма, без мам, мало обеспечены, они нуждаются в наставничестве. Вот. И я... я да? Я, я просто э, на самом деле у меня с, с Машей, и с моей любимой Анастасией и с Лизой Щепетильниковой э, реально очень хорошая идея появилась это создать центр волонтерства. Я... Который уже выучился и работает. Я знаю то, что на самом деле высшее образование безусловно это очень важно. Это далеко не все, что нужно человеку для того, чтобы потом добиться какого-то успеха в жизни. И к сожалению, дети, те, которые воспитываются в детских домах, они от какой-то безысходности действительно потом занимаются начинают и алкоголизмом, и детской преступностью, и той же наркоманией попадают в какие-то компании или возглавляют эти компании. Поэтому мне кажется, что помимо наставника нужно, чтобы... Для детей были еще настоящие вот какие-то настоящие места, где они бы могли бы работать. К примеру, вот маленький ребенок, он э, учится в интернате, и у него, а это видно всегда сразу из детства, есть какое-то влечение там, допустим, к музыке. Ведь в любом э, случае э, нужны композиторы для огромного количества проектов, для каждой рекламы, например. Есть специальный э, человек, который композитор, который вот эту вот там 15-20 секундную мелодию э, пишет у себя на студии. И я вот думала о том, чтобы э, вот как-то объединив силы, средства, как-то найдя эти средства, построить, допустим, студию звукозаписи, где будут работать, это будет первое рабочее место, э, дети из э, интерната где будет вторая комната, где они смогут творить, где будут там краски, они будут это продавать, они будут за это действительно получать деньги. Ведь в любом случае сейчас очень ценится позиция социально активной компании, человека, лидера и всего остального. Для коммерческих структур это самая лучшая реклама. Допустим, та же самая компания Coca-Cola, Украина, например, которая заказала там мелодию к своей новой Телерекламе в этой студии она поднимает себе статус. Она, да, она дает заработать детям реальные деньги, и она дает возможность другим детям, которые сейчас еще в этих интернатах учатся, понять, что да есть куда идти, и мы можем работать так, как и те дети, у которых есть родители. У нас те же самые возможности. Понятное дело, что добиться этого результата это многолетний труд. Но вот можно сделать первый шаг. Построить студию звукозаписи для талантливых э, детей из э, детских домов. Это не очень дорого стоит, потому что, безусловно, есть абсолютно разная техника. Э -э, не обязательно ставить туда там, микрофон Шенхайзен за 30 тысяч долларов. То есть синтезатор там какой-то банальный, на котором все вот это вот может писаться, он стоит там, порядка там, ну, 10-15 тысяч гривен, это ну, профессиональная аппаратура. Мы можем договориться с э, людьми, которые возглавляют район э, в Киеве там, или в области, для того, чтобы они дали э, помещение, чтобы они как-то посодействовали, вынести это на публику, чтобы это не было локально, а чтобы это было в публичном режиме, в режиме пресс-конференции. Почему? Потому что для того, чтобы получить максимальную помощь от этих людей нужно дать максимальный как бы, розглас этой теме, потому что они все любят, конечно, чтобы люди знали своих героев, что вот они могли и Мы это им дадим. А они дадут свою поддержку. Поддержку, которая будет экономить средства и минимизировать их средства, которые нам нужно будет. Это не только. К нам приезжает Киевский городской центр в крови, и нам в читальном зале устанавливают оборудование, куда студенты на протяжении или а, двух недель приходят и дают кровь. Вот. А, студенты очень у нас с энтузиазмом воспринимают такие вещи. То есть каждый год у нас приходит порядка 300-400 людей дать кровь. А, порядок, что что? А, городской центр крови, приезжает своим оборудованием на неделю или две. Это зависит от того, как мы с ними планируем, когда это им будет удобно, когда нам будет удобно. Это количество людей, за сколько? А, это, это, это за все время. Вот они прошли, у нас мы поставили свой личный рекорд, у нас пришло 430, 437 долларов. Вот, это даже те кто уже сдали рекорд, потому что приходит намного больше, там пришло порядка 500 людей, но по разным причинам активируются люди, то есть там это по здоровью, много факторов. Вот классно провести время а чтобы что-то дать даже экономисты есть экономисты поднимите руку шалоги буклетики как правильно тратить деньги маленькая презентация, скажите что это важно потому что у меня где то 300 гривен и я не знаю все по шмотке все надавал а дальше как жить и точно так же у меня цары спит эти все влазят. ну особенно юридически когда мне по плазке я когда мне поплавки, лично в глаза сказал, что мне такое сирота при моей приемной маме. Я смотрю и неужели я сдал хорошо их сдали. Я не но я набрал эти чертовски 124 балла. Я хочу учиться. Почему мне, мне не дал? И благодаря Академии, благодаря вашему совету, слава Богу, я учусь, и сегодня я могу представлять нашу благотворительность. Честно, те криза кроме вас невероятно многое вы можете, тем более вместе. Я уверен, что мы большая сила Я вам дам презентацию. Машину. Да, ну, мы хотим показать вам, поднять еще больше настроения вам, показать видео, это мы вот монтировали как бы с наших поездок. Вот. Ну, очень талантливо, если можешь. Спасибо. Спасибо. Оплате стипендий, то есть я вам напомню, будет какие-то моменты, Це питання самі різні. Цим займається, бо це було за ініціативою пані Олени Сотник, це «Адміністрація лія партнер, і ядром організації є лідом студентів Асоціації правників України. Я заступник координатора цього проєкту. У нас є якби сильне ядро, величезна кількість студентів-юристів, які готові цим займатися. Готові віддавати свій час, цілодобово сидіти над телефоном і чекати, коли хтось перетелефонує для того, щоб надати консультації. Консультації вторгнути з самих різних приводів. Це може бути навіть не стільки консультації, але і реальна якась юридична підтримка підготуватися якихось конкретних документів. Або аж, ну, аж, аж до того, що дитина не знає, які документи давати для того, щоб вступити в ВУЗ. Або ти не знає, що вона має право на житло, але не знає, як це реалізувати. Ти не знаєш, куди збути, щоб зробити закордонний паспорт або що. Ну, тобто абсолютно діти не адаптовані і ми намагаємося в цьому допомогти. З останніх таких важких справ це було, був хлопець Руслан, який після закінчення вузу, відповідно, не мав куди йти. Тобто, Він працював на якихось культурах, але він знав, що він мав би отримати хоча б якесь житло від держави, але в усіх службах, департаментах його відповідно, можливо, і він мусив саме справлятися. Тобто, знову ж таки, ми допомагали складати всі скарги, заяви, звернення і через довірний, і через адвокатське об'єднання намагалися якось вирішити його проблеми. Також багато дуже цих дзвінків було під час вступної кампанії, тобто дітки не знали, чи він є плії, чи немає пільг. Були випадки, коли з них не допомагали якісь додаткові оплати для того, щоб їхні білі зарахували. Ну, тобто така проблема є. Єдине, що я прийшов сюди не просто представити проєкт, але і попросити вас про таку допомогу. Всі дзвінки, тобто ця робота почалася з того, що ми персонально зустрічалися і пані Олена, і по доларний зустрічалися з директорами дитячих будинків і в тому числі сімейного типу. Тобто вони персонально зустрічалися з дітьми і розповідали їм про те, що я така телефонна лінія, на яку ми можуть можемо телефонувати та отримувати свої відповіді. Але об'єктивно немає а, ані найменшої можливості зустрітися з усіма і пояснити всім можливості про те, що є така можливість, що їм є буде звернутися загальною допомогою. Ми просилали на дитячі будинки, ми інформацію про гарячну ніби, ми, ми спробували зв'язатися з тими директорами те, будинків, бути з ким могли зв'язатися. Але а, роботи насправді дуже-дуже багато, але кожна, а кожна якась організація, яку ви представляєте, вона працює з якимось конкретним дитячим будинком. Я розумію, що переважно мова йде про таку молодшу лікову групу, тобто це там школярі, молодша школа, середня школа. Але якщо у вас буде можливість а, донести до них цю інформацію про те, що їм є куди звертатись, то я з радістю вам надам інформацію всю про проекти, також найголовніше це вся гаряч лінія. Просто підійдете, ваші uh, контакти, я скину все, що потрібно. Ну от, власне, такий проєкт. І також багато студентів з uh, сил зони батьківського лікування uh, навчається у нас в вузах. Uh, є окремо те, що були соцівнички, які цим займаються в якийсь департамент, відділ окремий. Також, якщо буде можливість у ваших вузах через ваші ці відділи, просто передати інформацію для того, щоб вони знали, що якщо є якась проблема юридичного саме характеру, якась підтримка, консультації, то вони мають куди звертатись, то тобто вони можуть отримати реальну адекватну консультацію з приводу всіх своїх проблем. І тому, якщо, якщо ви можете чимось допомогти, я з радістю вам надам цю інформацію, яка у нас є для того, щоб якось разом вирішити ці цю проблему. Якщо є ідея, ще раз допомагаю, що є сайт, платформа, є сайт, так це дуже багато інформації. Да, на сайте украинской чатского -то самоуправления тоже как бы будет выступляться вся информация. Но ссылки можете найти в тех группах катал, в группе вконтакте, которые я, все, я всегда шлю. Очень надеюсь про то, что вы действительно немножечко поняли, что мы что представляем собой. Думаю, я старался, друзья, правда, старался. Поэтому ждем вас на школе и спасибо.